Дорогие друзья и гости канала, всем привет! С вами Людмила. Сегодня приглашаю вас на мастер-класс по вязанию вот таких вот замечательных спортивных ботиночек, туфелек. Я думаю, что они вам понравятся. Вяжутся они несложно, тем более я записала для вас очень и очень подробный мастер-класс. Давайте, дорогие друзья, начнем вязать вместе и получим от этого большое удовольствие. Если вы сейчас смотрите это видео, еще не подписавшись на канал, сделайте это прямо сейчас, нажмите на кнопочку подписаться, на колокольчик, и вы никогда не пропустите новые видео, которые будут выходить на канале. Ну, а мы с вами начинаем мастер-класс. Для этой модели я подобрала вот такую подошву. Это подошва корейская, не знаю, как она называется. Вот тут отверстия пробиты на расстоянии 1 см друг от друга. Пряжа Melissa Sweet. Рекомендуемый крючок 3, 2,5-3, 75 грамм, 168 метров, 100% акрил. Я вязала уже из акрила, мне очень нравится, хорошо получается. 2,5 миллиметра крючок буду использовать, чтобы была плотная вязочка. И начинаем с обвязки подошвы. Вот эти вот отверстия, они уже готовые на подошве. Вот здесь у меня ровно 1 сантиметр между каждым отверстием. Вот видите, я вам показываю, чтобы видели от одного отверстия до другого 1 сантиметр. И так по всей окружности. Что на пяточках? Некоторые спрашивают, может там надо больше расстояния или больше провязывать петель. Нет, вот здесь одинаковый сантиметр, что сзади, что впереди. Между отверстиями расстояние 1 сантиметр. Поэтому я буду провязывать по 3 столбика в каждое отверстие. И начинаем обвязку подошвы. Начну я вот здесь на заднике с внешней стороны подошвы. От центра отступлю, наверное, 3 или 4 отверстия. Вот центр у меня подошвы. 1, 2, 3, 4. Ну вот в пятое. Начинаю в пятое вязать. Провязываю сюда 1 столбик без накида. Это начало ряда будет. И дальше в каждое отверстие уже вяжу по 3 столбика без накида. 1. Конец нити ввязываю сюда в вязание, чтобы его не обрезать. 2. И сюда же в это отверстие 3. 3 столбика без накида. Теперь следующее отверстие. Тоже 3 столбика без накида. 1. 2. 3. Следующее 1, 2, 3. Вот таким образом мы провязываем весь ряд. В каждое отверстие 3 столбика без накида до конца ряда. В конце ряда вот у нас последнее отверстие осталось не провязанное. Провязываем сюда 3 столбика последних. 1, 2, 3. И вот первое отверстие, с которого мы начинали, здесь у нас 1 столбик. Надо еще 2 провязать. Провязываем сюда еще 2. Вот 2. И 3. Вот ряд мы закончили.
Теперь в первую петлю провязываем соединительный столбик. Дальше воздушная петля подъема. Вяжем второй ряд. Второй ряд у нас будет в каждую петлю предыдущего ряда обвязки один столбик без накида. Просто в каждую петлю провязываем столбик без накида по кругу. Вот так идем до конца ряда. В конце ряда провязали все столбики без накида. В первую петлю соединительный столбик, воздушная петля подъема. И теперь третий ряд вяжем длинными столбиками. То есть мы начинаем вязать не вот с этого, а вот с этого ряда. Опускаемся вниз к ряду обвязки и провязываем столбик без накида, то есть через ряд, вниз через ряд. Ориентируемся по петлям нижнего ряда обвязки и в каждую петелечку ряда обвязки провязываем столбик. Получается, что у нас нить этого столбика передняя, она как бы охватывает эти два ряда, и получаются вот такие длинные столбики. Не в этот, а вот в этот ряд. Ниже, через ряд. Вот таким образом провязываем весь ряд до начала. В конце ряда довязываем последние столбики длинные и в первую петлю соединительный столбик. Все. Ряд закончили, воздушная петля подъема, и следующий ряд у нас снова столбики без накида в каждую петельку. Столбик без накида из петель предыдущего ряда провязываем по кругу. Вот так. Доходим до конца ряда и будем вязать еще один вот такой ряд с длинными столбиками. Вот в конце ряда мы довязали ряд. Теперь провязываем последний столбик. Соединительный столбик обязательно в конце ряда. Воздушная петля подъема. И точно вот такими длинными столбиками, опускаясь на ряд ниже, вяжем следующий ряд. Вот так. В нижний ряд. Не сюда, а вот сюда. Ниже. Точно так же через ряд у нас получается, мы провязываем как бы 4 ряда, но зрительно у нас получается 2 ряда из длинных столбиков. Вот таким образом. Вот так провязываем еще один ряд от начала до конца по кругу. В конце последние столбики довязываем, заканчиваем ряд точно так же соединительным столбиком. Все. Здесь мы сейчас обрежем. Вот видите, у нас такой получился бортик. Это как бы для подъема бортик. Если очень высокий подъем у вас, там, например, вот есть такие полненькие пальчики, подъем высокий, поэтому можно сделать еще один ряд из столбиков без накида и ряд с длинных столбиков. То есть это получится как бы 3 таких. Но у меня ножка худенькая будет, и здесь достаточная высота подъема будет такая, поэтому здесь и закончим. Теперь переходим к переду. Вот здесь у меня центр переда. Нахожу центральную петлю четко над, вот она, над
центром. Здесь у меня отмечен центр. От центральной петли отсчитываю 3 петли вправо и в 4-ю начинаю вязать. 4-я петля от центральной. То есть я впереди провяжу 9 столбиков. Это 4 петли до центральной, центральная 4 после центральной. Получается, начинаю ряд из 9 столбиков. Просто в каждую петельку провязываю столбик без накида. Конец нити ввязываю в этот ряд. Я не хочу, чтобы перед был очень широким, но я не хочу, чтобы он был узконосым. Поэтому 9 петелек это будет нормально. Провязали 9 столбиков без накида, развернулись. И начинаем изнаночный ряд тоже столбиком без накида, начиная со 2-й петли от крючка. Провязываем тоже в каждую петелечку столбик без накида. Здесь не будет сложных рисунков никаких. Вот мы вяжем столбики без накида по лицевым, по изнаночным рядам, поэтому довольно просто будет вязаться. Единственное, мы сделаем вставочки из арочек, они тоже легко провязываются, обвязываются, так что здесь довольно несложный будет рисунок. Вот, провязали все петельки столбиками без накида. Теперь в следующую петлю соединительный столбик 1 и во 2-ю петлю соединительный столбик 2. То есть 2 соединительных столбика добавляем по боковой части. Крючок я завожу с лицевой стороны, чтобы узор смотрелся лучше. Вот так с этой стороны выводим и провязываем соединительный столбик. Разворачиваемся. Снова со 2-й петли от крючка вяжем лицевой ряд. Тоже столбики без накида, ничего не меняется. Рисунок один и тот же. И по лицевой, и по изнаночной стороне вяжем столбики без накида в каждую петельку. Начинаем ряд со 2-й петли, заканчиваем 2 соединительными столбиками. За одну зацепила, вот обязательно за 2 стеночки петельки доходим до конца ряда. Здесь в следующую петельку соединительный столбик, еще в одну соединительный столбик и разворачиваемся наизнанку. Изнаночный ряд продолжаем точно так же со 2-й петли от крючка. Первую пропустили, во 2-ю начинаем вязать. Вяжем столбики без накида по изнаночному ряду. Точно так. Думаю, что для вас здесь сложностей нет. Пишите обязательно, друзья, свои комментарии. Свои пожелания в комментариях, я всегда с удовольствием их читаю. Я рада, когда я могу вам помочь чем-то. А когда вы пишете комментарии, мое видео YouTube очень активно начинает продвигать. Это помогает развитию канала.
доходим до конца ряда, провязываем последний столбик, вводим крючок с лицевой стороны в следующую петлю, провязываем первый соединительный столбик и затем сразу второй соединительный столбик. Вот так. Разворачиваемся, вяжем лицевой ряд. Опять одну петлю пропустили, со второй начали. Все время ряд начинаем со второй петли от крючка. Провязываем снова столбики без накида. У нас постепенно увеличивается количество столбиков. Вяжу я довольно плотно, но сильно не натягиваю. 2 соединительных столбика провязала. И дальше буду вязать изнаночный ряд. Вот таким образом мы провязываем несколько рядов. Я думаю, что 10 рядов будет достаточно. Вот у меня первый, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 рядов я провязала. 5 лицевых, 5 изнаночных. Вот так получилось. Теперь по боковой части. Здесь у меня обрыв нити. Почему-то я сейчас присоединю целую нить. Вам не надо обрезать моток. У меня почему-то нить оборвана. Бывает такое в мотках, когда идет разрыв нити. Значит, по боковой части мы довязываем 3 столбика. Первый, второй, третий. Вот. Третий. Разворачиваемся на изнаночную сторону и начинаем вязать арочки. Провязываем 4 воздушных петли. Теперь вот тут пропускаем 3 петли в 4-ю столбик без накида. Снова 4 воздушных петли. 3, 4. Пропускаем 1, 2, 3 в 4-ю столбик без накида. 4 воздушных петли. 2, 3, 4. 1, 2, 3 петли пропустили в 4-ю столбик без накида. 4 воздушных петли. 3 петли пропускаем. 4-ю столбик без накида. Снова провязываем воздушные петли. И тут вот 2 петли по боковой части пропустили, 2 осталось на лицевой. Провязали, привязали столбиком и еще одну соединительную петлю, соединительный столбик. Все. Вот мы сделали арочки, теперь нам нужно их обвязать. И начинаем обвязывать просто столбиками без накида. Первую арочку 3 воздушные петли, в остальные по 5. Раз. Ой, воздушные петли, извините, оговорилась. 3 столбика без накида под первую арочку и под остальные вяжем по 5 столбиков без накида. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5. Под следующую арочку точно так же 1, 2,
3, 4, 4, 5. Под последнюю арочку провяжем 3 столбика, как под первую. 1, 2, 3. Теперь присоединяем слетела нить. 3. Присоединяем соединительные столбики 1, 2, 3. 3 соединительных столбика. Тут у нас арочки, поэтому вяжем по боковой части 3 соединительных столбика. Теперь 2 воздушные петли подъема. 1, 2. В середину первого столбика столбик без накида. И опять 4 воздушных петли. В середину следующей арочки, центр, столбик без накида. 4 воздушных петли. У нас было только первые 2 воздушных петли, потому что там маленькая арочка. И здесь вот опять в серединку, вершину арочки присоединяемся столбиком без накида. 4 воздушных петли, вершину арочки, 2 петли с одной стороны, 2 в другой. У нас там 5 столбиков было. И вот центральную столбик без накида. 4 воздушных петли. Снова в центральную столбик без накида. Теперь 2 воздушные петли. Здесь пропускаем по боковой части 2 петли, в третью столбик соединительный и еще один столбик для подъема. 2 соединительных столбика. Разворачиваемся. И делаем обвязку точно так, как мы делали в прошлый раз. Под первую короткую арочку сюда 3 столбика. 1, 2, 3. Под остальные по 5. 1, 2, 3, 4, 5. Сразу переходим под следующую арочку, провязываем 5. 1, 2, 3, 4, 5. Теперь следующая арочка, 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Переходим под следующую арку. 1, 2, 3, 4, 5. И у нас остается последняя арочка, она короткая, из 2 воздушных петель, под нее 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Дальше провязываем по боковой части 3 соединительных столбика. Первый, второй,
третий. Разворачиваемся на изнаночную сторону и вяжем еще один ряд из арочек. Точно так же, как мы вязали предыдущий. То есть по бокам у нас короткие арочки из 2 воздушных петель. И центральные все по 4 воздушные петли. Вот отсюда 2 воздушных петли, 4, 4, 4, 4 и в конце снова 2. Пропускаем 2 петельки, в третью присоединяемся, провязываем еще соединительный столбик, делаем обвязку. Дальше вот будем вязать такими же рядами, как мы вязали мысок. Давайте вяжем следующий, третий ряд этих арочек. 2 воздушные петли, присоединяемся в центр первой арочки, столбик без накида. Дальше по 4 вяжем воздушные петли, 2, 3, 4. В центр арки из 5 столбиков, вот сюда центральный третий с любой стороны мы считаем, у нас получается центральный столбик. Вот сюда, в эту петельку, столбик без накида. Опять 4 воздушных петли. Центр арочки, столбик без накида. Несложно, правда же? Тут довольно легко. 4 воздушных петли. Центр арочки, столбик без накида. Продолжаем до конца ряда. У нас тут вот осталась одна большая арочка и в конце еще одна маленькая. Последние 4 воздушных петли, присоединяемся в центр вот этой маленькой арочки, где у нас 3 столбика было в обвязке. Теперь с этого центра 2 воздушные петли, по боковой части 2 петли пропустили, в третью столбик соединительный. И еще один соединительный столбик для подъема. Дальше лицевой ряд, вяжем обвязку. Вот получается довольно симпатично. Теперь обвязываем под первую арочку 3 столбика без накида, так же как мы вязали прошлый ряд. Под остальные по 5 и под последний снова будет у нас 3. Здесь, я думаю, понятно все для вас. Очень красивый цвет пряжи. Вот мне кажется, он вообще невероятный просто. Если кого-то интересует номер, вообще это номер 27. Какой-то цвет, он не голубой, не серый. Вот настолько красивый цвет, я даже не знаю, как он называется. Очень красиво смотрится. Мне кажется, из такого цвета можно связать разные модели, и они будут все смотреться очень хорошо. Сам цвет по себе очень привлекательный. Так, вяжем сюда тоже 5 столбиков без накида. 5. Переходим к следующей арочке. Провязываем тоже 5 столбиков. Это предпоследняя арка. 3, 4, 5. Остается последняя маленькая арочка. Под нее провязываем 3 столбика без накида. Вот мы сделали таких 3 ряда арочек. Этого достаточно. Сейчас мы будем вязать уже просто столбики без накида. Поэтому делаем 2 соединительных столбика по боковой части. Разворачиваемся наизнанку.
И вяжем теперь столбики без накида. Но тут в этом первом ряду будет у нас одна особенность. Я сейчас ее покажу. Вот со второй петли начинаем вязать столбики без накида. Но так как у нас, смотрите, было 4 воздушных петли там, да, и мы делали обвязку из 5, вот эти угловые, вот здесь угловые петельки мы будем пропускать, чтобы выровнять этот весь край, чтобы потом он у нас, знаете, как волной не пошел, поэтому он должен быть ровненький. Вот эту угловую пропускаем, которая между арочками, сейчас поближе покажу, вот она в углу, и провязываем сразу с арочки столбики. Вот проходим над столбиком 2, 3, 4, провязали 4 столбика, 5-й, вот этот угловой мы пропускаем, вот эту петелечку угловую, и переходим сразу к следующей арочке. 1, 2, 3, 4. Снова между арочек пропускаем петельку и переходим сюда. Думаю, что вы поняли, да? Мы выравниваем этот край, убираем вот эти лишние петли, для того, чтобы он у нас потом не шел волнами. Иначе будет некрасиво и будет очень неровный подъем здесь будет, высокий, широкая будет. Пропускаем угловую петелечку, двигаемся дальше. У нас получается по 4 столбика над каждой арочкой мы провязываем. Три, 4, угловую пропускаем над следующей арочкой. 1, 2, 3, 4. Пропустили угловую, вот последнюю, и довязываем последние столбики над маленькой арочкой. 2 и 3. 3 столбика над последней арочкой. И дальше провязываем 2 соединительных столбика по боковой части в следующие петли. 1, 2, разворачиваемся на лицевую сторону. Вот видите, у нас получился практически ровный край. Провязываем еще туда-сюда, так, чтобы у нас получилось всего 4 ряда. Вот таких вот, как впереди. Вот я провязала еще 4 ряда, то есть 2 ряда выровняла и еще 4 ряда сверху. Здесь провязываем соединительные столбики. Теперь снова у нас было по 2 столбика, теперь снова вяжем 3 столбика соединительных, чтобы сделать еще 2 ряда вот таких арочек, какие у нас здесь. И точно так, как мы провязывали эти арочки, вяжем 1, 2 воздушные петли. Вот здесь 2 петли пропускаем в третью, первую арочку ставим, столбик без накида, дальше по 4 воздушных петли, 3 петли пропускаем в четвертую, столбик без накида. Точно так же ничего не меняется, как мы вязали предыдущие арочки, мы точно так же
вывязываем эти. Я не буду здесь обрезать видео, чтобы было вам видно, буду продолжать показывать. 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, в 4 столбик без накида. 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, в 4 столбик без накида. До конца ряда идем. В конце ряда у нас маленькая арочка из 2 воздушных петель, помните, да? Поэтому довязываем. Все арочки по 4 воздушные петли и крайние по 2. Четыре воздушных петли, 4, 3 петли пропустили, 4 столбик без накида. Провязываем последние 2 арочки, 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, в 4 столбик без накида. И тут у меня остается еще 1 петля до конца, поэтому 2 воздушных петли, 1 петля боковая, здесь 2 и в 3 столбик соединительный на боковой части. Еще 1 соединительный столбик в следующую петлю, разворачиваемся и делаем обвязку. Вот, все то же самое. Делаем таких 2 ряда. Обвязка, потом снова арочки и снова обвязка. Вот такие 2 ряда. У нас было 3, теперь мы делаем 2. Вот, видите, как получается у нас. Вот такой у нас перед. Теперь мы делаем вот точно такой ряд, убирая угловые петли между арочками. Сокращаем их и выравниваем этот ряд. Вяжем изнаночный ряд со 2 петли от крючка. Провязываем все петли столбиком без накида, кроме угловых петель. Все угловые петельки между арочками мы их просто пропускаем. Вот она. Все. Пропускаем, вяжем дальше над арочкой. Над арочкой будет 4 столбика. И 5 угловая будем пропускать. Вот точно так же, как мы вязали последний ряд над 3 арочками. Угловую пропустили, следующую столбик без накида. Двигаемся дальше. Весь ряд проходим столбиками без накида. Вот 4 столбика над арочкой. Угловую пропустили. Переходим к следующей арочке. Вот смотрите, у меня было, пропускаем угловую в следующую столбики. У меня было по пряже рекомендованный крючок 3. Я взяла 2,5. Получается, что я не вяжу слишком натягивая нить, то есть нормальная такая плотность, но вязка получается плотная, потому что крючок чуть-чуть меньше. Если взять крючок по рекомендации 3 или 4, тем более будет вязка рыхлая. Для обуви я вот предпочитаю немножко брать крючок с заниженным номером, тогда получается плотная красивая вязка, она хорошо держит форму. После стирки очень хорошо форма восстанавливается, даже когда подтягивается обувь при носке. Потом после стирки опять принимает хорошо форму. Если вязка будет рыхлая, не знаю потом, как она будет
вряд ли будет восстанавливать хорошо форму все-таки, и в носке будет быстро растягиваться. Вот довязываем, уже пропускаем последнюю угловую тут петелечку, довязываем 3 столбика над последней аркой. За счет того, что крючок меньше, видите, нить иногда слетает. Она не скрученная, такая расслаивается, но ничего. Все равно очень хорошо смотрится в вязке. Вот здесь последние 2 столбика довязываю до конца ряда. Вот угловой последний. И дальше я уже буду вязать немножко тут туго, когда мы вяжем соединительные столбики. Тут немножко получается тугой разъем. Все, последний столбик. И вот теперь мы уже не будем присоединяться к боковой части. Это и есть последний столбик. Мы начинаем вязать язычок. Вот отсюда, с последнего столбика, делаем воздушную петлю подъема. И со второй петли от крючка, первую не трогаем, а со второй начинаем вязать в обратном порядке столбики без накида. То есть сейчас мы уже переходим на вязание язычка. Вот здесь скорость увеличила, потому что ничего здесь нового. Я думаю, что вы прекрасно справитесь с вязанием в каждую петельку столбика без накида. Весь ряд доходим до последнего столбика, до последней петельки предыдущего ряда. Иногда думаю, вот бы так в жизни с такой скоростью вязать, да, было бы здорово. Полчаса и готова новая моделька. Было бы интересно. Вот, довязываем последние столбики. Угловой. Делаем воздушную петлю подъема. Разворачиваемся на изнаночную сторону. И, как вы помните, да, со второй петли от крючка вяжем изнаночный ряд. Сейчас мы провяжем несколько рядов со второй петли от крючка, чтобы у нас язычок не был широким, чтобы он заужался кверху. А потом уже часть мы провяжем прямо, то есть от первой петли от крючка. Сейчас пока вяжем от второй. И провяжем мы так, наверное, 5 лицевых и 5 изнаночных рядов. Этого будет достаточно. Дошли до конца ряда. Вот здесь довязываем последние. Вот этот не забываем, вот последнюю петельку здесь в самый уголочек. Воздушная петля подъема, разворачиваемся. Со второй петли от крючка начинаем следующий ряд. И таким образом, вот первую пропустили, со второй начали. Таким образом мы провязываем всего 10 рядов, 5 лицевых, 5 изнаночных. Вяжем так, чтобы боковые части шли на убавление. Здесь со второй петли от крючка доходим до изнанки, тоже воздушная петля подъема, со второй петли от крючка вяжем туда-обратно.
Вот, провязали мы всего 10 рядов. Вот. Теперь вяжем уже прямо. Дальше мы уже заужать не будем. И начинаем не со второй, а с первой. Вот прямо с первой петли, откуда у нас выходит воздушная петля подъема. Здесь все так же точно просто. Просто ряд мы начинаем не со второй петли, а с первой. Провяжу я так еще 6 рядов. Доходим до конца ряда, разворачиваемся, делаем воздушную петлю. И тоже с первой петли начинаем ряд. То есть двигаемся уже все время с первой петли. Провязываем еще, ну, наверное, еще 6 рядов. И потом еще узор довяжем. Вот всего получилось у меня 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 мы провязали, то есть 10 рядов, 5 лицевых, 5 изнаночных с убавлением. И 6 рядов, 3 лицевых, 3 изнаночных без убавления. Теперь вяжем арочки. Воздушная петля подъема. Первую провязываем столбик без накида, затем 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, в 4-ю столбик без накида. Дальше 4 воздушных петли, 3 петли пропускаем, в 4-ю столбик без накида. 4 воздушных петли, 3 петли пропускаем, в 4-ю столбик без накида. Продолжаем дальше. 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, в 4-ю столбик без накида. И последняя арочка, 4 воздушных петли, 3 петли пропустили, 4-ю столбик без накида. У нас остается тут еще 2 петельки, провяжем столбики без накида в конце ряда. 1 и второй вот сюда угловой. Все, воздушная петля подъема, разворачиваемся, делаем обвязку этих арочек. Здесь провяжем 2 столбика без накида в начале и под арочку начинаем двигаться по 5 столбиков без накида под каждую арочку. 4, 5. Переходим к следующей. 1, 2, 3, 4, 5. Вот так делаем обвязочку. Каждую арку обвязываем 5 столбиками без накида. Здесь мы сейчас наверху сделаем 2 ряда арочек. Этого будет достаточно. Сверху еще пару рядов провяжем столбиками без накида просто. И закончим этот язычок. Я думаю, что длина язычка будет уже достаточная. Обвязываем последнюю арочку. Один, 2, 3, 4, 5. Здесь у нас последний был столбик без накида. В уголочек вот сюда провязываем столбик без накида. Воздушная петля подъема. Теперь делаем еще ряд арочек. 2 воздушных петли подъема. В центр арочки вот сюда столбик без накида. Теперь 4 воздушных петли подъема.
центр, вершину арки вот здесь столбик без накида, 4 воздушных петли подъема, центр, столбик без накида, продолжаем до конца ряда. Вот это уже последняя у нас арочка. Сюда столбик без накида. Теперь провязываем 2 воздушных петли подъема. И вот сюда столбик без накида 1 и в угловую петлю еще 1 столбик без накида. Тут у нас 2 столбика, с той стороны 1. Воздушная петля подъема, развернулись. Сейчас будем обвязывать вот эти арочки. И у нас вот тут было по 5 столбиков мы обвязывали, а верхний последний ряд мы будем обвязывать по 4 столбика под каждую арочку. Уже не по 5, а по 4. Мы чуть-чуть заузим вверх. Здесь провязываем 2 столбика. Под арочку 4 столбика без накида. 2, 3, 4. Теперь под следующую арочку 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Под следующую 1, 2, 3, 4. И под последнюю точно так же мы провязываем 4 столбика без накида. Теперь заканчиваем ряд. Тут у нас вот тоже столбики без накида, как в начале ряда. Последний угловой столбик. Теперь воздушная петля подъема, разворачиваемся и вяжем изнаночный ряд. Столбики без накида. Пропускаем угловую петлю между арочками, выравниваем ряд. Угловую пропустили, столбики над арочкой. Над каждой арочкой у нас получается по 3 столбика, пропущенная угловая. И переходим сразу к следующей арочке. Заканчиваем ряд. Провязываем последние столбики без накида. Разворачиваемся на лицевую сторону, воздушная петля подъема, и провязываем еще пару рядов туда-обратно для завершения ряда. Все, и на этом язычок у нас будет готов. Провяжем еще лицевой ряд и изнаночный. Начинаем вязать со второй петли от крючка.
Вяжем столбики без накида. В каждую петельку, здесь мы уже не пропускаем петель. Вяжем в каждую петлю предыдущего ряда столбик без накида. Хороший узор, правда же? Столбики без накида лицевые, столбики без накида и изнаночные. Все ряды просто столбики без накида. Вот у нас получилось вот такая полоска, и провяжем еще одну полоску. Провяжем изнаночный ряд и лицевой, тогда будет красиво. Будет сверху вот такие две полоски. Все. Воздушная петля подъема. Разворачиваемся, вяжем туда и обратно. И на этом мы уже закончим наши. Вот, видите, получилось вот две таких полоски. Мы выровняли ряд, потом лицевой, изнаночный, лицевой, изнаночный. Теперь делаем обвязку язычка. Просто будем тоже столбиками без накида обвязывать. Я не хочу тут делать никакой узор. Само изделие я планирую обвязать рачьим шагом, но язычок не буду, потому что он под изделием, чтобы сильно потом не было бугров таких, не видно было. Поэтому просто аккуратненько столбик без накида по всему периметру язычка проходим вот так. Столбики без накида. С угловой петелечки по боковой части двигаемся. Тут по рядам идем, видим, где у нас рядочки, и в каждый рядочек провязываем столбик без накида. Этим самым мы выровняем боковую часть ровненько. По верхней части у нас все ровно, а вот боковые части надо выравнивать, поэтому обвязочка нужна здесь. Я думаю, что вы справитесь. Обвязываем самостоятельно дальше. Вот мы закончили обвязочку, видите, такой ровный язычок получился. И вот здесь мы нить не обрезаем в конце. Вот здесь мы после этой обвязки будем переходить сразу на боковую часть. Будем по боковой части провязывать столбики без накида. И это мы будем продолжать уже в другой части этого видео. Вот на этом я первую часть закончу. И мы в следующей части уже будем вязать заднюю часть, боковые части и обвязочку изделия. Вот на этом первая часть заканчивается. Я поставлю под видео после выхода второй части ссылочку на вторую часть, и вы сможете продолжить уже вязание. Друзья, если это видео вам понравилось, не забудьте поставить лайк, подпишитесь, пожалуйста, на канал, если вы этого еще не сделали. Напишите пару слов в комментарии, хотя бы поставьте какую-то точечку, ну просто напишите. Ну, а я желаю вам ровных и красивых петелек. До новых встреч!